спеть для вас песню, которую я пою обычно. То есть я, в принципе, пою не очень хорошо, поэтому пою такие, в основном, негромкие песни. Хотя до меня эту песню пела сама Алла Пугачева. Но думаю, скоро эта песня будет совсем актуальна, когда выпадет первый снег. Песня называется «Опять летит». Станет сроком давности вся жизнь.